Так, ну в прошлом видео я говорил, что вот этот угол отброса снега у меня перестал регулироваться. Вот, ну, показываю, в общем, как я решил этот вопрос. Вот тут, я думаю, при освещении таком видно, что просто, ну, две точки прихватил один болт, и второй болт тоже прихватил двумя точками. Теперь, соответственно, все, регулировка происходит нормально. Сами болты зафиксированы. Угол отброса снега опять работает. Потом, что еще хотел сказать. Чтобы не было скрипа при регулировке стороны отброса. На прошлом видео там был у меня очень дикий скрип. На самом деле проблема в том, что там ушла смазка. Показываю, как оно сейчас работает. Вот, я кручу. То есть никакого дикого скрипа нету. Вот, если у вас снежик этот скрипит, сейчас покажу, что делать, хотя вроде и так понятно. Так, вот так, пожалуй. Вот так, наверное, видно. В общем, вот эти вот витки, вот эти витки нужно обильно смазать маслом. То есть делаем по одной капле, начинаем крутить, чтобы масло пошло на вот эту пластиковую пластину еще. Не знаю, как бы так сделать, чтобы видно было. Ну вот, наверное, видно, да, что где вот выборка есть, тут все в масле. После этого скрипеть перестает. И фонарик. Фонарик, в общем-то, очень неплохой. Это не какая-нибудь там китайская дешевка там за $2, поэтому хранить его постоянно на снегоуборщике я не хочу. Для этого я купил вот такой велосипедный крепеж для руля, для крепления фонарика. Сейчас попробую перекинуть и покажу, получилось или нет. Небольшой обломец меня ждал, вот эти вот пазы, в общем, нарезаны не до конца, тут видно, да, то есть по сути он рассчитан на то, что послабил насколько можно, надел на руль и затянул. Ну, я просто силой выкрутил, не знаю, на камере видно или нет. То есть он тут пошла как бы уже, пошли нарезаться еще дальше пазы эти. То есть просто через силу выкрутил, и сейчас просто через силу закручу, да и все. Так, ну, с освещением тут небольшая проблема, конечно, у меня. Но я попробую показать так, чтобы было видно. В общем, вот я накрутил. Сейчас подсвечу. Ну, надеюсь, видно. В общем, вот он сам крепеж. То есть зафиксировался достаточно четко. Вот я трясу, видно, что аж ручка ходуном ходит, а как бы само крепление вот так вот оно, ну, не ездит. И, соответственно, крепление фонарика. То есть теперь я фонарик вставляю сюда и поджимаю все. То есть тоже сидит достаточно четко. Ну, вверх-вниз, понятное дело, минимально как-то вибрирует. Плюс тут еще регулировка вот такая вот есть. Ну, по сути, это не так важно. Пусть он так немножко бегает. Главное, что он вперед-назад не ерзает. Вот опять же вперед-назад его толкаю, и он сидит на месте. Вот, то есть меня это, в принципе, устраивает. Потом, когда надо, фонарик уже, точнее, снегоуборщик не нужен. Поработал с ним. Взял, вот так вот отстегнул, фонарик забрал и пользуюсь дальше. Нужно, опять пристегнул, то есть тут под любой диаметр, то есть резиночка это тянется. Ну, наверное, все. Вот, в комментариях к предыдущему видео пользователь с зубодробильным ником Йоколомененский как-то так вот сказал. Обратил внимание, точнее, вот на вот эту вот вещь, да. Она мне тоже очень не нравится. Я не знаю, зачем такую длинную шпильку сюда сделали. Я, конечно, еще подгоню сюда, но по сути правильнее было бы вот резьба тут заканчивается, а нарезать ее нужно было бы вот сюда аж практически до конца. Чтобы вот этот рычаг, ну, в сторону так сильно не торчал. То есть вот я стою со снегоуборщиком. И по сути, ну, на 20 сантиметров в сторону еще торчит вот эта вот ручка регулировки отброса. Стороны отброса снега. То есть мне это кажется не очень правильным. Будем переделывать тоже. Вот. Еще такой момент по поводу освещения. Как бы, ну, этот снегоуборщик не имеет фары в базе, поэтому приходится колхозить самостоятельно. На разных снегоуборщиках я видел, как люди ставят фары на где-то вот в этой части, или одну фару, или две фары, вот так вот ставят. Либо мотоциклетные, либо противотуманок фары от машин ставят. Вот. В плане как запитать, ну, наверное, какой-нибудь 12-вольтовый аккумулятор от бесперебойника. Цена его в районе 1000 рублей. Вот. Здесь монтируют какой-то такой короб из железных пластин, чтобы аккумулятор можно было вставить. Вот. Далее, ну, проводку прокидывают, наверное, на ручку, чтобы с кнопки все это модно так включалось. Но я, честно говоря, не хочу себе такой космический корабль городить. Мое мнение, что чем проще, тем лучше.
Поэтому я остановился на таком варианте. То есть один фонарик. Фонарик здесь у меня монтируется. Единственное, что такой момент еще, когда отброс снега происходит налево, то, ну, как бы луч света перекрывается, в общем, частично хоботом немножко, а частично столбом снега, вот. Для этих случаев я еще купил себе вот такой вот налобный фонарь. Ну, тоже брал, как бы, ну, не самый дешевый, потому что самые дешевые, они сильно греются, светодиод быстро деградирует. Вот. Ну, сейчас покажу. Вот такой фонарь на аккумуляторах 18650. Этот фонарь тоже на этом же аккумуляторе работает. Ну, аккумулятор, понятное дело, не один. Вот. Пальчиковые всякие, и микропальчиковые, они гораздо слабее светят. А фонари, рассчитанные под этот аккумулятор, светят гораздо лучше. Вот. Вот этот фонарь в районе $8, насколько я помню, покупал. А налобник, ну, налобники чуть подороже получаются. Вот хороший, ну, в районе вот $24, насколько я помню, мне обошелся. Хотя были варианты и там подешевле, там в районе 10-15, но смотрел по отзывам, ерунда полнейшая. Вот. Ну, как бы вот таким способом я решил себе вопрос с освещением, потому что чистить иногда приходится и достаточно поздно вечером, когда уже, ну, вообще ничего не видно.